верьте, аль не верьте, а жил на белом свете Федот Стрелец, удалой молодец. Был Федот не красавец, не урод, не румян, не бледен, не богат, не беден, ни в парше, ни в парче, а так, вообще. Служба у Федота рыбалка да охота, царю дичь да рыба, Федоту спасибо. Гостей во дворце, как семян в огурце. Один из Швеции, другой из Греции, третий из Гавайи. И всем жрать подавали. Одному омаров, другому кальмаров, третьему сардин, а добытчик один. Как-то раз дают ему приказ. Чуть свет поутру явиться ко двору. Царь на вид сморчок, башка с кулачок, а злобности вьем, а громадный объем. Смотрит на Федьку, как язвенник на редьку. На Федьке от страха намокла рубаха, в висках застучала, в пузе заручала. Тут, как говорится, и сказки начало. К нам на утренний рассол прибыл английский посол, а у нас в дому закуски полгорбушки домосол. Снаряжайся, братец, в путь, да съестного нам добудь. Глухаря или куропатку, а еще кого-нибудь не смогешь, кого винить. Я должен тебя казнить. Государственное дело. Ты улавливаешь нить? Нечто я, да не пойму. При моем-то, при уму. Чай не лаптем щи хлебаю. Соображаю, что к чему. Получается, на мне вся политика в стране. Не добуду куропатку, непременно быть в войне. Чтобы английский посол с голодухи не был зол, головы не пожалею, обеспечу разносол. Слово царя тверже сухаря. Пошлет на медведя, пойдешь на медведя. А куды деваться? Надо, Федя. Или дичь и рыба, или меч и дыба. Обошел Федот 100 лесов, 100 болот. Да все зря. Ни куропатки, ни глухаря. Устал, нет мочи. Да дело так ночи. Хоть и с пустой сумой, а пора домой. Вдруг видит птица. Лесная голубица сидит, не таится, ружья не боится. Вот несчастье, вот беда. Дичи нету и следа. Подстрелю-ка голубицу, хоть какая да еда. Ты, Федот, меня не трожь. Пользы в этом не на грош. И кастрюлю не наполнишь, и подушку не набьешь. То ли леший нынче рьян, то ли воздух нынче пьян, то ли в ухе приключился у меня какой изъян. Не твори, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как внесешь меня в светелку, стану я твоей судьбой. Что за притча? Не пойму. Ладно, лезь ко мне в сумму. Там на месте разберемся. Кто куды и что к чему. Принес Федот горлинку к себе, значит, в горинку. Сидит невесел, головушку повесил, и есть для крутины серьезные причины. Не сладилась охота у нашего Федота. А царь шутить не любит, в раз башку отрубит. Сидит Федот, печалится, с белым светом прощается. Вспомнил про птицу лесную голубицу, глянь, а средь горинки, заместо той горлинки,
стоит красна девица, стройна, как деревце. Здравствуй, Федя. Ты да я, мы теперь одна семья. Я жена твоя, Маруся. Я супружница твоя. На тебя моя душа век глядел бы, не дыша. Только стать твоим супругом мне не светит ни шиша. Был я нонче чуть заря на приеме у царя. Ну и дал мне царь задание, в смысле, значит, глухаря. Хоть на дичь и не сезон, спорить с властью не резон. Ладно, думаю, добуду. Чай глухарь, а не бизон. Проходил я цельный день, а удачи хоть бы тень. Ни одной серьезной птицы, все сплошная дребедень. И теперь мне, мил дружку, не до плясок на лужку. Завтра царь за энто дело мне оттяпает башку. Не кручинься и не хнычь. Будет стол и будет дичь. Ну-ка, встаньте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Не извольте сумлеваться. Чай оно не в первый раз. А царь с послом уж сидят за столом. Рядом ты глянь-ка, царевна да нянька, и все ждут от Феди обещанной снеди. Какая ж беседа без сытного обеда? А на столе пусто, морковь да капуста, укроп да петрушка, вот и вся пирушка. Гость скучает, ботфортой качает, дырки на скатерти изучает. Вдруг, как с неба, бум! Каравай хлеба, икры, бодейка, тушеная индейка, стерляжня, уха, телячья потроха. И вот такой-то пищи названий до тысячи. При этакой снеди как-нибудь беседе. Вызывает интерес ваш технический прогресс. Как у вас там сеют брюку? С кожурою или без? О, ес, ес. Вызывает интерес ваш питательный процесс. Как у вас там пьют какао? С сахарином или без? О, ес, ес. Вызывает интерес и такой еще разрез. Как у вас там ходят бабы? В панталонах или без? О, ес, ес. Стеснялся хоть послаб, аль совсем башкой ослаб. Где бы что ни говорили, все одно сведет на баб. Ты опять в свою дуду? Сдам в тюрьму, имей в виду. Я ж не просто балабоню, я ж политику веду. Девка Эван подросла, отоща как полвесла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу кралю за посла. Только надо пользы для, завлекать его не зля, делать тонкие намеки, не всерьез и издаля. Да за этого посла даже я бы не пошла.
так и зыркать под люк, чтобы стибрить со стола. Он тебе все ест да ест, а между тем все ест да ест. Отвернись-то он полцарства заглотнет в один присест. Али рот себе зашей, али выгоню зашей. Ты и так не распужала всех заморских аташей. Дави был гешпанской грант, уж и щеголь, уж и франт, в каждом ухе по бриллианту, чем тебе не вариант. Ты ж подстроила, чтоб гость ненароком сел на гвоздь, а от седого у гостя политической злости. Кажется, помню, этот грант был пожрать большой талант. С головы влез в тарелку, аж заляпал жиром бант. Что у Гранда не спроси, он как попка. Си, да си. Ну, а сам все налегает на селедку и оси. Я за линию твою накорню тебя сгною. Я с тобой не шуткую, а серьезно говорю. Из Германии барон был хорош со всех сторон. Так и тут не утерпела, нанесла ему урон. Кто ему на дно ковша бросил дохлого мыша? Ты же форменный вредитель, окаянная душа. С виду гордый, я прожорлив, как свинья. Дай солому, съест солому, чай чужая, не своя. Ну, шпионка, дай-то срок, упеку тебя во строк. Так-то я мужик не злобный. Но с вредителями строг. Вот ответь мне, слов не трать. Где царевне мужа брать? Чай сама дурында видишь. Женихов у ей не рать. Кабы здесь толпился полк, в пререканиях был бы толк. Ну а нет, хватай любого, будь он даже брянский волк. Коли ты в России власть, так и правь России всласть. А в мою судьбу не суйся и в любовь мою не влазь. В доме ентих атташе посту штук на этаже. Мне от их одеколона аж не дышится уже. Коль любовь и правду зла, так полюбишь и посла. А попутно мне поправишь и торговые дела. Я под этот антирес сплавлю им пеньку и лес. Вся общественность согласна, только ты идешь вразрез. Сколько б ты ни супил бровь, повторяю вновь и вновь, индивид имеет право на свободную любовь. Может, дело наконец и дошло бы до колец, кабы вдруг меня сосватал твой Федотушка, стрелец. Цыц, дуреха, замолчи, тесто место у печи. Ну, комашек себе в светлицу и сольфеджио учи. А проклятого стрельца... Наглеца и подлецо. Я плетьми да батагами в раз отвожу от дворца. Был у царя генерал. Он сведения собирал. Спрячет рожу в бороду и шасть по городу, вынюхивает собака, думаешь их инако, подслушивает разговорчики, а вдруг в стране заговорщики, где чего услышит, в книжечку запишет, и в семь в аккурат к царю на доклад. Что не весел, генерал? Али корю захворал? Али брагу я пился? Али в карты проиграл? Али служба не мила, али армия мала, али в пушке обнаружил повреждение ствола? Докладай без всяких враг. Почему на сердце мрак? Я желаю знать подробно, что, куды, чего и как. Был я даве у стрельца, у Федота удальца. Как узрел его супругу, так и брякнулся с крыльца. Третий день ей-ей не вру, саблю в руки не беру. И мечтательность такая, что того, гляди, помру.
а на медне был грешок. Чуть не выдумал стишок. Доктора перепужались. Говорят, любовный шок. Обошел меня стрелец. А ведь знал, что я вдовец. Ну-ка мигом энту кралю мне доставить во дворец. А коварного стрельца сей же час стереть с лица, чтобы он не оттирался возле нашего хрыльца. Умыкнуть ее не труд, да народец больно крут. Как прознаю, чья затея, в порошок тебя сотрут. Дерзкой нынче стал народ, не клади им пальца в рот. Мы не жалуем Федота, а народ наоборот. Ты у нас такой дурак по субботам, али как? Нечто я должен министру объяснять такой пустяк. Чтоб худого про царя не болтал народ зазря, действуй строго по закону, то бишь действуй втихаря. Ну, а я уж тут как тут награжу тебя за труд. Кузнецам дано задание, орден к завтраму скуют. Цельный день генерал ум в кулак собирал, все кумекал в поте лица, как избавиться от стрельца. Да в башке мысли от напряга скисли. Вспомнил на досуге о старой подруге, бабе-яге, костяной ноге. Ой, схожу как ей, она поумней. А та сереть дубравы, собирает травы, варит всяческие отравы. Ой, как увидела генерала, все гербарии растеряла. Соскучилась в глуши без родственной души. Ты чего это сам не свой? Не румяный, не живой, а ли швед под Петербургом, а ли турок под Москвой? Съешь осиновые коры и взбодришься до поры. Чай не химия какая, чай природные дары. В ейном соке, генерал, есть полезный минерал. От него и из генералов ни один не помирал. Полно, бабка, я не хвор. Отойдем-ка за бугор. Расшугай ежей и белок, есть серьезный разговор. Тут у нас один стрелец, шибко грамотный стервец. Вот и вышло мне задание извести его в конец. Только как? Башку срубить? Так молва начнет трубить. Не поможешь ли советом? Как хитрее его сгубить? Колдуй, баба, колдуй, дед. Трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый. Про стрельца мне дай ответ. Коль он так ретив и скор, что с царем вступает в спор, пусть он к завтраму добудет шитый золотом ковер, чтоб на нем была видна, как на карте, вся страна. Ну, а коли не добудет, то добытчика видна. Ай да бабка, ай да спец, вот и хлопотом конец. Хоть вынай тебя из ступы, да министром во дворец. Но не с немцем не лады, далеко ли до беды. А с тобою я готовый хоть в разведку, хоть куды. За добро плачу добром, хошь куницей, хошь бобром, а не хошь могу монетой, златом али серебром. Полно, голубь, не греши, убери свои гроши. Я ведь энто не для денег, я ведь энто для души. Буде новая беда, прямиком спеши сюда. Чай мы в лесу не звери, чай поможем завсегда.
Зовет царь стрельца, удалого молодца. И шо не дал задания, уж сердит заранее. Руками сучит, ногами стучит, очами вращает, в общем, страшает. Уж так ему охота извести Федота, что аж на прямо у костях ломота. Раздобудь к утру ковер, шитый золотом узор. Государственное дело расшибись, а будь добер. Чтоб на нем была видна, как на карте, вся страна. Потому как мне с балкону нет обзору ни хрена. Не найдешь, чего хочу, на башку укорочу. Передам тебя с рассветом прямо в лапы палачу. Пришел Федот домой от горя немой. Сел в уголок, глядит в потолок, ясные очи слезой заволок. Маня есть кличет, а он шею бычит. Ничего не хочет, супится да хнычет. Ты чего? Сердит, как ешь. Ты чего? Не ешь, не пьешь. Ай, каш подгорела. Али студень? Нехорош. Да и какая там еда? Царь лютует. Прям беда. Нет на энтого злодея ни управы, ни суда. Раздобудь, кричит, ковер, шитый золотом узор, шириной во всю Россию, в 100 лесов и в 100 озер. Не кручинься и не хнычь. Пусть лютует старый хрыч. Ну-ка, встаньте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. На утро Федот у царевых ворот. Пришел на прием, и ковер прием. Стоит, улыбается, стража не пугается. Царь удивился, аж икрой подавился. Злоба его точит, а показать не хочет. Делает взгляд, что вроде бы рад. Ты вчерась просил ковер? Ну так я его припер. Все согласно договору. И рисунок, и ковер. Вся Россиюшка сполна на ковре отражена. Сей ковер тебе в подарок соткала моя жена. Ай да ухарь, ай да хват. На скольке же ты женат? Али ты сосватал сразу цельный ткацкий комбинат? У тебя, Федот, жена, хоть умна, да все же одна. А соткать такое за ночь их дивизия нужна. Аль ковер не тешит взор? Аль не тот в ковре узор? Ну так я его подмышку, да и кончен разговор. Мне бы огреть тебя плетьми, 4 или 5, чтобы ты не изгалялся над серьезными людьми. Но поскольку я спокон, чту порядок и закон, вот тебе пятак на водку и пошел отсюда вон. Зовет царь генерала. Штырь ему взобрала, у царя рожа на свеклу похожа. А когда он красный, он на руку опасный. Бьет, зараза, не больше раза, но попадает не мимо глаза. Ну, браток, каков итог? Обмешулился чуток? Только сей чуток потянет лет примерно на 5. Ты у нас широк в плечах, а башкой совсем зачах.
Вот у Мишка и поправишь. На казенных-то харчах. Упеки меня во строг на какой угодно срок. Все одно сия наука не пойдет мне дурню впрок. Мне бы саблю да коня, да на линию огня. А дворцовые интрижки — это все не про меня. Ты мне, ваше благородие, брось горячку-то пороть. Ты придумай, как без сабли нам Федота побороть. Ой, зря генерал руки потирал. Не вышло с налета погубить Федота. Опять у бедняги башка в напряге. А в башке, слышка, ну хоть бы мыслишка. Думала, ничего не надумал. Как ни крутись, без еги не обойтись. Поперся опять в Дубраву искать на Федьку управу. Ты чего опять смурной? Что причиной, кто виной? Аль гешпанец гоношится, аль француз пошел войной? Вот из плесени кисель. Чай не пробовал досель? Так и спей, и враз забудешь про мирскую карусель. Он на вкус не так хорош, но зато снимает дрожь. Будешь к завтраму здоровый, если только не помрешь. Я опять насчет стрельца. Нет беде моей конца. Да чего ж подлец хитер? Все вокруг носы утер. Сколь ты тут не колдовала, а добыл он тот ковер. Хоть на вид он и простак, а башкой варить мастак. Так что впредь колдуй серьезней, с чувством, так твою раз так. Колдуй, баба, колдуй, нет, трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Так, вот что вызнала яга. Пусть он сыщет вам оленя, чтоб из золота рога. Обыщи весь белый свет, таковых в природе нет. Энт я тебе, голуба, говорю, как краевед. Зовет царь стрельца, удалого молодца. Не успел наш Федот утереть с рожи пот, а у царя злодея новая идея. Царь бурлит от затей, а Федька потей. В общем, жизнь у Федьки хуже горькой редьки. Ну-ка, сбрось хандру и лень, и в дорогу сей же день. Государственное дело, позарез нужен олень. Коли ты царю слуга, подь за горы, за луга, и сыщи мне там оленя, чтобы из золота рога. Не гунди и не перечь, а поди и обеспечь. А не то в момент узнаешь, как башка слетает с плеч. Чуть свет, Федот у царевых ворот. Пришел на прием, и олень прием. У царя от гнева закололо слева. Раздавил бы гниду, но не кажет виду. Сидит, зевает, злобу скрывает. Чай заждался? Добрый день. Глянь в окно, когда не лень. Ты заказывал оленя? Ну так вот тебе олень. И заметь, рога на нем так и пыхают огнем. От него без всякой лампы по ночам светло, как днем. Тех оленей ты не ври. Нет ни в Туле, ни в Твери.
Что в Твери? В самом Багдаде их от силы штуки три. А теперь прикинь, солдат, где Москва, где Багдад? А ли ты смотался за ночь до Багдаду и назад? Ну даешь, ядрёный вошь, и олень тебе не гош. А вчерась моторил душу, вынь олень да положь. Коли ты и так богат, я верну его в Багдад. Кто там на ночь у власти, тот-то парень будет рад. Ты мне, Федька, это брось. Или с башкой будешь врозь. Я твои намеки вижу исключительно насквозь. Ну да ладно, запрестишь, разве черт-то не простишь. Вот тебе пятак на водку и катись, куда хочешь. Ой, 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 вызывает царь генерала, аж напрямо из-под одеяла. Генерал в панике, ищет подштаники, понимает, зовут-то не на пряники. Царь на троне сидит, на весь мир сердит, черный от злости, как ворон на погосте. Сколь не бился ты, милок, не попал Федот в селок. Об тебе уже составлен официальный некролог. Только надо бы нарешить, как вернее тебя решить. Оглаушить канделябром, аль подушкой задушить. Оплошал я, государь. Вот тебе сабля. Хочешь, вдарь. Только больше тем Федотом мне мозги не скипидарь. Что дурак не обессудь, у меня иная суть. Мне б куды-нибудь в атаку, аль на штурм куды-нибудь. Ты с мечом-то боевой, только вот чего усвой. Побеждать Федота надо не мечом, а головой. Ну, а будешь так же скор, как ты был до этих пор, я тебе, коровья морда, сам пристрою под топор. Наш дурак снова ум напряг. А и было того ума, невелики закрома. Думал, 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 ничего не надумал. Свистнул псов ораву и к еге в дубраву. Ай, увидала та генерала, сиганула аж до Урала. Да, помнилась и вернулась. Как бы хуже не обернулась. А ты чего это не в себе? Вон и прыщик на губе. Ой! Растратишь ты здоровье в политической борьбе. Спробуй зайчий помет, он ядреный, он проймет. И куды целебней меду, хоть по вкусу и не мед. Он на вкус хотя и крут, и с него бывает мрут. Но какие выживают, те до старости живут. Ты мне, бабка, не крути, ты изыскивай пути. Ты придумай, как Федота до могилы довести. Сколь не билась ты, яга, а не вышла нифига. Раздобыл Федот оленя драгоценные рога. Ты башку себе продуй, да потщательней колдуй. Наш стрелец, как оказалось, не такой уж обалдуй. Вообще-то я хитра. В смысле подлости нутра. Ну чего это мне сегодня не колдуется с утра? Все и колет, и болит, и в груди огнем палит. Я давно подозреваю у себя энцефалит. Ой, чего это худо мне? Слышь, как хрумкает в спине. Словом, раз такое дело, я вообще на бюллетне. Захворала не беда, съешь лягушку из пруда. Нет надежней медицины, чем природная среда. Ты морочить мне мозги, даже думать не моги. Лучше всю свою подлючесть на работу напряги. Колдуй, баба,
колдуй, дед. Трое сбоку, ваших нет. А туз бубновый, гроб сосновый. Про стрельца мне дай ответ. А пусть Федот проявит прыть. Пусть сумеет вам добыть то, чего на белом свете вообще не может быть. Ну, Федот, теперь держись. Дело верное, кажись. Вот уж этого задания ты не выполнишь ни в жизнь. Зовет царь стрельца удалого молодца опять поручение государственного значения. Да когда же кончится энто мучение? А между тем сказки далеко до развязки. Из хитриска мне добыть то, чего не может быть. Запиши себе название, чтобы в спешке не забыть. А не выполнишь к утру, в порошок тебя сотру. Потому как твой характер мне давно не по нутру. Так что нечего губы дуть, а давай скорее в путь. Государственное дело, ты ухватываешь суть? Пришел Федот домой, жутче смерти самой. Бел как мел, лицом занемел, сел у окна, в глазах пелена. Кинулась Маня, а он ноль внимания. А? Будешь в печали, коли смерть за плечами. Ну-ка, душу мне излей. Отчего ты, черта, злей? Аль в салате по-милански не хватает трюфелей? Я твое, Марусь, меню исключительно ценю. Только жизнь мою, Маруся, загубили на корню. Что мне делать? Как мне быть? Как беду мою избыть? Приказал мне царь доставить то, чего не может быть. Не печалься и не хнычь. Стоит только кинуть клич. Ну-ка, встаньте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Извиняемся, хозяйка. Энто дело не про нас. Вот кабы схемку аль чертеж. Да, мы б затеяли вертеж. Ну а так и ищи сколь хочешь. Черта лысого найдешь. Где искать и как добыть то, чего не может быть. Ведь его ж на свете нету. Сколько землю не копыть. Не взыщи, мил друг Федот, невелик с меня доход. Знать судьба тебе, любимый, самому идти в поход. За границей не блуди, в чистоте себя блюди. В разговоры не мешайся и знакомств не заводи. Ты, Марусь, того не трусь, образуется, Марусь. Сполню царское задание и целехеньким вернусь. Ну, а сунется такой, кто нарушит твой покой, мне тебя учить не надо, сковородка под рукой. Thank you.
Ушел наш Федот в заморский поход. Узнал про то генерал, последний ум потерял. Бежит хитрец к царю во дворец доложить, что стрельцу конец. Уж и дырку для ордена просверлил толстомордина. Хороша ли, плоха ли весть? Докладай мне все как есть. Лучше горькая, но правда, чем приятная, но лесть. Только если энта весть, снова будет небохвесть. Ты за эдакую правду лет на 10 можешь сесть. Докладаю, чуть заря, Федька поднял якоря. Слава богу, отвязались от него, от упыря. Ну, княнька, подь суды, принимайся за труды. Рви на темечки волосья те, которые седы, а какие не седы, те расчесывай в ряды. Да полегче гребешком-то, у меня там не сады. Что ж чесать-то, старый черт, коли лысину печет? У тебя что-то, каждый волос надо ставить на учет. Ну, на кой тебе нужна в этом возрасте жена? Ведь тебе же, как мужчина, извиняюсь, грош цена. Хоть волосьев я лишен, а жениться я должен. Шах персидский тоже лысый, а имеет 40 жен. Я ж хочу всего одну завести себе жену. Нечто я в интимном смысле и одно не потяну. Ты, дружок, из тех мужей, что безвреднее ужей. Ягозят, а не кусают. Не сказать еще хуже. Чтоб чужую бабу скрасть, надо пыл иметь и страсть. А твоя сейчас задача на кладбище не попасть. Ну, а ты чего молчишь? Да медальками бренчишь. Аль не видишь, как поганят государственный престиж? Нянька гнет меня в дугу, а министр не гугу. Ты у нас по обороне, вот ты дай отпор врагу. Да ведь бабьи-то суды про мужчин всегда худы. Ты в себе не сумлевайся. Ты любовник хоть куды. Гордый профиль, твердый шаг. Со спины так чистый шах. Только сдвинь корону на бок, чтоб не висло на ушах. Вот министр мне не враг. Все как есть сказал, без враг. А ведь он мужик не глупый, не глядишь, что он дурак. От тебя ж один бедлам, стыд царю, конфуз послам. Я давно интересуюсь, ты не засланная к нам? Не шпионь и не вреди, а осмелишься, гляди, разговор у нас с тобою будет крупный впереди. Едет царь к Мане оказывать внимание. Сам в карете сидит, деколоном смердит. За царем свита, напудрено завито, за свитой сундук, казинаки и фундук. Все честь по чести. Едет царь к невесте. Проплавал Федот без малого год. Ел халву, ел хурьму, а свое держал в уму. Чудес в мире, а нужного чуда не видать покуда. Тревожится Федот, время-то идет. Решил без истерики, съезжу до Америки. Плывет Федот средь бескрайних вод. Впереди закат, позади восход. Вдруг средь похода испортилась погода.
Не было напасти, на те здрасти, корабль хрясь и распался на части. Стихла гроза, открыл Федот глаза, лежит на волне, невредимый вполне, видит, островок торчит, как поплавок. Добрался до берега, думал Америка, вынул карту, сверил-ка, а нет. Не Америка, остров Буян. Будьте накаян, может, в карте какой изъян? Сидит Федот и кает, в обстановку вникает. Сколь по прихоти царя я не плавал за моря, не видал паршиве места, откровенно говоря. Ну и остров. Прям тоска. Сплошь из камня и песка. И доколь хватает глазу, ни речушки, ни леска. Да, но бы не беда, кабы здесь была еда. Окажись тут лебеда бы, так сошла бы и лебеда. Кто охочий до еды, пусть пожалует сюды. У меня еды навалом, у меня ее пуды. Вот, к примеру, получи прям из печки калачи. Вот жаркое из индейки, вот компот из алычи, вот колбасы, вот сыры, вот полцентнера икры, вот карибские омары, вот донские осетры. Энто что за чудеса? Энто что за голоса? Тут и спрятаться-то негде. Океан да небеса. Окажи, хозяин, честь. Покажись, каков ты есть. Неприлично как-то гостю в одиночку пить да есть. Я бы рад, да мой портрет для меня и то секрет. Сам порою сумлеваюсь, то ли есть я, то ли нет. У меня забот не счесть, есть еда, да нечем есть. Есть табак, да нечем нюхать. Есть скамья, да нечем сесть. Так устал за 1000 лет, что не в радость белый свет. Думал было удавиться, да опять же шеи нет. Ай да встреча! Стало быть, я сумел тебя добыть. То, чего на белом свете вообще не может быть. Чем тоскует охондря, жизнь расходовать зазря. Может, сплаваешь со мною до российского царя? И я полезных перспектив никогда не супротив. Я готов хоть к пчелам в улей, лишь бы только в коллектив. Дай приказ, и хоть куды, хоть на добычу руды, буду вкалывать за даром без питья и без еды. Я к любому делу гож, я в любые двери вхож. Я тебе что хошь достану, хоть подкованную вошь. Раздобудь мне лучше флот. Али лодку, али плот. Раз уж ты такой искусный в этом деле полиглот. Нам к утру, часам к 5, надо быть уже в пути. Потому как нас в России заждались уже поди. Thank you.
прошел, другой идет. Воротился домой Федот. А дома-то и нет. Торчит один скелет, балки да стропилы, да кругом крапива. А под карнизом, комочком сизым, свернулась птица, лесная голубица. Ну-ка, женушка, давай стол для мужа накрывай. Доставай мне из духовки порумяньше каравай. Наливай ядреных щей пожирней да погущей. Я кощее стал тащее от заморских овощей. В цельном доме никого, кроме ветра одного. Подозрительное дело. Не случилось ли чего? С возвращением, Федот. Долго ж длился твой поход. Аль забыл свою Марусю, что не ехал цельный год. За границы ты поди, развлечений пруд пруди. Приглядел, небось, подружку, да пригрелся на груди. Повидал я белый свет, Жозефина, Генриет, но таких, как ты, красавец, среди них, Маруся, нет. Ходил я за моря, хоть и долго, да не зря. Сполнил все ж таки задание хитроумного царя. Кабы ведал ты, Федот, на кого ты тратишь пот, да и шагу бы не сделал от родимых-то ворот. Ты уехал, он срамной стал ухаживать за мной. Уговаривал охальник стать егойною женой. Да неужто? Ах, злодей! Вот и верь теперь в людей. Вот и стой за честь мундира. Вот за службу и родей. Ну да ладно. Я ему растолкую, что к чему. Я его до самых пяток распишу под хохлому. Хватит делать дураков из российских мужиков. Мне терять теперь неча, кроме собственных оков. Осерчал Федот, созвал честной народ. Решили соседей пособить Феде. Фрол взял кол, Устин взял дрын, Игнат взял ухват, и все за Федотом к царевым воротам. Навстречу им генерал, черт бы его подрал. Подскочил бочком, посверкал зрачком, произвел догляд и к царю на доклад. Там собрался у ворот энтот, как его, народ. В общем, дело принимает социальный оборот. А всему виной Федот. Энто он мутит народ, подбивает население учинить переворот. Вышел царь на крыльцо, сделал строгое лицо, а на площади народу вся Россия на лицо. Энто, как же вашу мать, извиняюсь, понимать? Мы ж не Франция какая, чтобы смуту подымать. Кто хочет на Колыму, выходи по одному. Там у вас момент наступит просветление в уму. Что касается ума, он светлёхонек весьма. Слава богу, отличаем незабудку от дерьма. Ты по что меня скорей отослал за 100 морей? Не затем ли, чтоб жениться на супружнице моей? Энто, где же ты, злодей, набрался таких идей, чтоб клепать, чего попало на порядочных людей? Да к лицу ли это мне приставать к твоей жене? Вот и шли вас, обормотов, в заграничные турне. Ты не больно-то серчай. Мы к тебе чай не на чай. Ну, а будешь гоношиться, съезжу в рыло.
невзначай. А тебе о подлеце слава аж в Череповце. Ты всему народу в душу наплевал в моем лице. Зря ты, Федя. Для меня мой народ, моя родня. Я без мысли об народе не могу прожить и дня. Утром мажу бутерброд, сразу мысль: а как народ? И икра не лезет в горло, и компот не льется в рот. А виновник — генерал, интриган и аморал. Это он коровья морда честь цареву обморал. Пусть он выйдет. Где он там? Я сейчас ему задам. Я сорву с него медальку, да медалькой по мордам. Что вы, братцы? Я ж за вас потерял в атаке глаз. Нечто я, когда посмею, супротив народных масс, оправдаю, отслужу, отстрадаю, отсижу. К угнетающей верхушке больше не принадлежу. А виновница яга, нет опаснее врага. Перед ней сам Горыныч, так, не змей, а мелюзга. Ну-ка, где ты, ягоза? Погляди людям в глаза. Лично я не удержусь, а врежу саблей два раза. Я фольклорный элемент. У меня есть документ. Я вообще могу от седа улететь в любой момент. За жару ли, за пургу все бронят меня, коргу. А во мне вреда не больше, чем в ромашке на лугу. Ну, случайно, ну, шутя, сбилась с верного путя. Да ведь я дитя природы, пусть дурное, но дитя. Коль судить, да к тех двоих соучастников моих. Инты и я по виду нечисть, а по сути чище их. Ну и ушлый вы народ, ажно оторопь берет. Всяк другого мнит уродом, несмотря что сам урод. Хоть вообще российский люд на расправу и не люд, но придется мне, ребята, учинить над вами суд. Мы посадим вас в бадью, кинем в море и одею. Обойдетесь и бадьёю, не давать же вам ладью. И неси вас океан прям на остров, на Буян. А теперь... Честной народ, вы короже из бород. Чай у нас не панихида, а совсем наоборот. Нам теперь не слезы лить, песни петь, да меды пить. Ну-ка, встань передо мною, то, чего не может быть. Я давно уж тут стою, у крылечка на краю. Жду, пока весь ты закончишь совещанию свою. Угости, честной народ, от заморских-то щедрот. Чай они таковской пищи отродясь не брали в рот. Предложи им наяву самаркандскую халву и турецкую фисташку, и персидскую айву. Ставь на скатерть все подряд,
шоколадный мармелад, и голландскую грудинку, и чухонский сервелат. Не забудь швейцарский сыр, тот, который весь из дыр. Загоди нам пир на славу, каковых не видел мир. Был и я на том пиру, ел зернистую икру, проф, ел плов, филат, ел салат, Устин ел галантин, а Федот стрелец, ел соленый огурец. А как съел он огурец, эй, тут и сказки конец. А что сказка дурна, то рассказчика вина. Изловить бы дурака, да отвесить тумака, а нельзя никак, ведь рассказчик-то дурак, а у нас спокон веков нет суда на дураков.